Я прошу, Господь, именем Иисуса, чтобы это слово не осталось безрезультативно. Господь, чтобы каждая жизнь и служение преобразилось к лучшему. И не осталась такая, какая она была сегодня во имя Иисуса Христа. Дух Божий, возьми меня как сосуд сегодня. Проговори твою жизнь и духа. Проговори то, что дает жизнь Божия. Чтобы наше служение улучшилось во славе Отца. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Дайте Богу славу. Аллилуйя. Аллилуйя. Я говорю аллилуйя. Аллилуйя. Воскликни Господу гласом радости. Аллилуйя. Аллилуйя. Первое послание Фессалоникийцам, 5 глава, 23 стих. Первое послание Фессалоникийцам, 5:23. Очень известное местописание. Но, наверное, вы удивитесь, что я отсюда начинал свою проповедь, когда вы услышите тему. Сам же Бог мира да осветят вас во всей полноте, и ваш дух, и душа, и тело во всей целости да сохранятся без порока пришествия Господа нашего Иисуса Христа. Я сегодня проповедую на теме администрирование церкви. Или структура, необходимость для структуры или структурализации в церкви. Церковное администрирование. Now, братья и сестры, поверьте, у меня маленький опыт пасторского, но поверьте моему опыту. Когда я только что начал служение, я начал полное служение где-то 91 года, это 6 лет назад. И вы знаете, тогда человек был горящим, помазание, слово, откровения идут, слава Богу. Когда я стал пастором, я тоже еще думал так, какой-то степени, что успех в служении и успех большой церкви, чтобы иметь большой церкви, это человек, у кого ниже колено правое болит, положите руку, Бог исцеляет вас. И тот человек, который потерял свой голос, Господь прикасается к вам сейчас. Просто, положите руку на это горло. Просто Дух Святой меня перебивает сейчас. Человек, который страдает от выпадания волос, и вам это не нравится, вы так переживаете об этом. Положите руку на это место. Если вы на коляске, не важно. Я говорю человека, который имеет проблемы с этой правой ноги, двигайте эту ногу сейчас. Положите руку и начните двигать эту ногу. Может быть, это вы как раз. Аллилуйя. Так, я думал, что для того, чтобы быть успешным в служении, тебе просто надо иметь помазание, помолиться хорошо, крепко, накачаться, иметь помазание и иметь слово хорошее и уметь проповедовать. И у тебя может быть большая церковь. Или ты может быть успешный служитель. Но, дорогие пастора и служители, позвольте мне возвращаться вам и сказать вам, что хотя мы слышали много духовных вещей, много истин, много откровений за эти дни, что вы не сможете построить большую, сильную церковь без разумной структуры, без сильной административной способности, без сильного штата или штаба
людей дисциплинированная администрация, у вас не получится большая церковь. И это мое мнение. По моему опыту, я думаю, что это мнение, к которому я уже пришел. Что только 50% успеха в служении зависит от помазания и слова. Для меня только 50%. Ты знаешь, откуда остальные 50% зависит от администрации структуры. Я могу вам доказать. Посмотрите еговистов. Посмотрите на еговистов. И скажите мне, чья из вас, у какого из вас больше церковь, чем еговистов? Видите, никто из вас не сумеет поднимать руку. А кто построит там церковь, помазание или слово? Ничего, ни один из двух. Или вы думаете, что это Бог созидает ту церковь? Но они разум, они поняли то, что церковь Иисуса Христа давно не поняла. Они имеют структуру и организацию. Есть в городе здесь церковь, которая называется Иисуса Христа. По-моему, она больше, чем наши церкви, потому что она во всем районе. Молодые в основном там. Без Духа Святого, без исцеления, без чудеса и знамения, без даров Духа Святого, без силы, Божьей, которые идет через помазанника, и они все равно растут. Благодаря чему? Разумному управлению, разумной организации. И, братья и сестры, если мы хотим двигаться долго с Богом, не будьте слишком духовны, потому что харизматики говорят, что самое главное движение духа, дух двигается. Давайте мы поймем, что действительно не то, что у нас есть дух, мы есть дух. Ты есть дух, я есть дух. Да, мы духовные существа, никто это не отрицает. Но Библия также, там, где мы читали, 1 Фессалоникийцам 5:23, также не отрицает, что у тебя есть кое-что еще, кроме духа твоего. Аминь. Алло. Раз вы работаете среди людей, раз ваша церковь имеет дело с людьми, то необходимо просто администрация, и разумное управление и администрирование. Почему это необходимо? Потому что надо всегда управлять людьми. Людьми всегда нужно управлять. Потому что у них есть душа. А вы знаете, сколько они набрали за все это время, когда они были в миру или в разных воспитаниях. И это полный гадости на 90%. Тебе это надо очистить не только со словом. Но тебе надо некоторый порядок тоже поставить. И чтобы ты мог работать с людьми, потому что ты сам ничего не сделаешь без людей. Если ты хочешь работать с людьми, тебе надо уметь администрировать их, или управлять их, или руководить их. Поэтому у нас необходимо администрирование в церкви, во-первых, потому что у человека есть душа, и тело, и плоть, и плоть. Из-за этого, как воздух необходим. Я вам скажу какую-то цифру. Это удивит вас. До сих пор, я еще тоже учусь в этом направлении, и до сих пор я думаю, что мы двигаемся больше и больше. Наша церковь 3 года. Вы видите только часть церкви Слова Веры. Если вы приедете в офис церкви Слова Веры, у вас другое впечатление сложится. Каждая комната у нас 14 комнат, почти в каждой комнате, половина из комнат у нас компьютеры. Было время, когда есть книжное служение, должны работать с компьютером. Богатырское служение. И все это. Было время, когда я только что начал, я молился только за один компьютер. Маленькое мышление. Слушайте меня. Но даже несмотря на это, слушайте меня. У нас 3 года
Ви приходите в церковь, ви думаєте, що у нас успіх. А в душе моей я просто, я не плачу, и я не жалуюсь, но я перед Богом наг. И я хочу вам это сказать. Перед Богом я наг, и перед Богом я только каюсь за то, что 4 года мы могли делать только столько. Потому что Бог, я вам скажу, больше нам доверял. У меня только покаяние и милость, и я прошу Божью благодать. Знаете почему? Потому что к этому времени у нас 30 тысяч человек покаялись и зарегистрировали в нашей церкви. За 3 года 30 тысяч человек. Как бы это ни было. Конечно, за 3 года это 6-й зал у нас. Конечно, больше зала нам тяжело найти. Естественные причины вроде бы. Но я знаю, что большинство причин это из-за нашего опущения под управление и структурализации. Я молюсь, Господь, учи меня больше. Открой мои глаза, чего я не вижу. Что-то я не вижу, что-то я не понимаю. Я хочу учиться. Вы думаете, что потому что я пастор, я только читаю Библию? Или я только читаю Кеннет Копланд и Кеннет Эгин? Нет. Я покупаю книги по бизнесу. Я покупаю мирские книги, я изучаю их. По философии, по психологии. Я должен себя понять. Вы думаете, это мирские литературы? Привет. Сиди там. Алфавит. То, что ты умеешь читать сейчас. Алфавит. А, Б, В, Д. Ты в Библии, выучили это из Библии, да? Просто есть некоторые вещи, которые тебе надо знать. Например, алфавит. И без учебника первого класса не обойдешь. Аминь. И это потрясающая цифра. В маленьком, в большом городе, неважно, но с этими всеми, что было 30 тысяч. И мы не могли удержать их. Просто не могли. О, Бог, прости нас. Помилуй нас даже. Просто помилуй нас. Потому что помазание привозит людей, но управление удержит их. Вы слышите меня? Разумное администрирование удержит. Помазание слова привезет их, но разумная структурализация удержит их. Есть необходимые вещи, которые я бы хотел, чтобы вы знали, если вы хотите иметь успешные управленческие структуры в вашей церкви. Как управлять и организоваться в 3 направлениях. 3 направления, или 3 вида управления или организации. Во-первых, 3 вещи, которые вы должны, это как минимум, это как база. Чтобы иметь успешные церкви, братья и сестры, слушайте меня. Во-первых, вам надо уметь управлять, и вам надо организовать собой, себя. Просто начни организовать себя. Тебе надо быть упорядочен, и ты должен организовать себя, управлять собой, быть организованный сам. Это во-первых. Я буду потом говорить дальше об этом. Во-вторых, если ты хочешь иметь успешную церковь, и где структура будет работать, тебе надо уметь и научиться хорошо управлять людьми, которые будут с тобой. Третий, научись хорошо управлять деньгами. Теперь по порядку. Что значит организовать себя? Братья, это факт, что то, что у тебя нет, ты не можешь отдать. 2 человека быстренько сюда. Прибегайте. Ты находишься на месте, и ты тоже на месте. Стой там, не двигайтесь. Вы на месте. Иван,
Дай ему микрофон. А? У меня нет микрофона. Дай ему микрофон. Ему надо проповедовать. Дай ему микрофон. Может быть, он даже не знает, что такое микрофон. Иван, дай Саше микрофон. Саша, на микрофон. Спасибо. Аллилуйя. Элементарно. Но это элементарная истина. Пускай она станет счастьем в твоей жизни. То, чего у тебя нет, ты не можешь отдать другому. Спасибо. То, чего у тебя нет, ты не можешь отдать другому. Братья, многие из нас, мы молимся до завтра. Господь, пошли мне хорошего администратора. Вот администратора мне нужен. Хорошего, грамотный администратор. Молись на здоровье. Господи, пошли мне бизнесмена, пошли мне структуру, научи меня. Мы бегаем туда. Дай программу АБВ, дай программу нового обращения, дай то, как вы делаете это. Все гости приезжают к нам, мы выясняем, как вы это, как вы это. Аминь. Мы молимся, чтобы Бог что-то сделал, чтобы чудо произошло. И чтобы наша церковь стала организована само по себе. Алло? Тебе надо начинать это с собой. Что значит быть организованным и начинать это с собой? Допустим, когда я сказал своим, у нас пасторский совет, когда я обнаружил, что у меня проблема в этом направлении, то я не умею достаточно управлять собой, церковь, как должно. Но люди приходят и говорят, хорошо, я знал, что пускай говорят, но я сам знал истину. Я знал, что далеко не хорошо. И я сказал, я собрал нашего пасторского совета. Я сказал, у нас проблема. У нас проблема. Я начинаю это с собой. Мы начинаем молиться, и я начал копаться по магазинам. Учиться просто-напросто. Я учился на факультете журналистики. У меня нет основы экономики или управления. Но я начал копаться куда-то. И я начал им сказать, что молитесь об этом. Я пригласил бизнесмена, чтобы он стал частью нашего пасторского совета, потому что я не знал, чтобы он советовал нам. Он стал моим советником, чтобы направлять нас. Не в бизнесе в церкви, а в системе и структура. Что я имею в виду? Слушайте, братья. Чтобы иметь порядочную церковь, надо, чтобы ты стал порядочным. А как это начинается? Это не начинается с учебой. Это не начинается с книгами или наборами, которые ты должен делать. Потому что мудрость – это всего лишь правильное использование знания. Но у тебя никогда не будет мудрости, если у тебя не будет знания. Потому что мудрость – это то знание, которое ты правильно применял. Так что нужно приобрести знание. Это, безусловно. Аминь. Но до того, где основа личной порядочности, личной организации, где основа. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Марка. Евангелие от Марка 1:35. Вы, конечно, знаете, что там 1:35. Евангелие от Марка 1:35. А утром, вы слышите меня? А утром, став весьма рано, вышел и удалился в пустынное место, и там молился. Братья и сестры, организация или управление порядок в твоей личной жизни начинается с упорядоченной молитвенной жизни. Но что я имею в виду упорядоченной молитвенной жизни? Это не просто молиться. Многие из вас молитесь по 5 часов в сутки, по 6 часов и так далее. Но что толку? Ну что толку? Что покажешь за это?
No ja imei vidu, sistematicznie, u paradoxno molitwę Jezu. Nie poza malica, jak można bobosie, nabiera tempo, kaszaca. Ja imei vidu, u paradoxno molitwę Jezu. Jest wy arasho izushale jizin Isusa Krista. Wy abnarudzite. To nivo segda jest dwa tipa molitwy, dwa времени молитвы. Во всей Библии, когда вы будете читать, у него это железо. Он не молился, он не голосовал молитвенное собрание, он не суетился в день. В течение дня он только говорит, вставай, иди, или так далее. Он просто, говорил. Он не молился. Но какие у него были молитвы? Рано утром и всю ночь. Я не знаю, насколько, как часто он делал всю ночь, может быть раз в месяц, может быть раз в неделю. Но это было у него. Это порядок. Это как железный порядок. Он молился всю ночь. Это знаем. От Христова можно посмотреть. Везде. 9 глава и так далее. Но и вторая тип молитвы, которая у него была, это каждый день рано утром, когда он вставал. Не обязательно, что ты должен вставать рано утром. Но имей какой-то дисциплинируй себя временем. Вы слышите меня? Дисциплинируй себя временем. Скажи, что я буду молиться, может быть, в протяжении между 6 часов утра и 8. Не обязательно 2 часа, может быть, 6, 7, 8. Но хотя бы я буду молиться в этом промежутке. Каждый день. Пускай мир переворачивается. Это, может быть, ты скажешь, что это законничество. Хорошо, может быть, законничество. Но это поможет твоему плоту быть, твоей плоти быть дисциплинированной. Вы слушайте меня? Иметь упорядоченный молитвенный график. У меня нету такого. Я не могу, если вы скажете мне, а ты во сколько ты встаешь, когда ты молишься? Я не могу вам сказать 2 часа, или 6 часов, или 4 часа. Но у меня есть промежутка это. Если я прихожу домой в 2 часа ночью, я все равно стою в нужное время. Промежутка у меня молитвенная, может быть, я вам скажу. Это Бог, это не обязательно, что у вас должен быть то же самое. Когда у меня была маленькая церковь, я сидел дома все время. Я молился по 5, по 6 часов. Никто меня не мешал, мне не мешал. Но когда у меня начал церковь быть много, я знал, что мне надо начинать день рано утром. И Бог просто мне говорит, ты изучай в Ветхом Завете горы, молитвенные горы. Было такое понятие. Когда люди ночью стояли перед горами и ждали Бога. Бог, Иисус тоже практиковал это. И я начал говорить, как это делать? Было тяжело. Я знал, что Дух Святой иногда тебя будет ночью молиться 2 часа, 3 часа или что-то такое. А Бог мне говорит, чтобы я имел это как порядок в моей жизни. Поэтому между 2 ночью и 6 утра я должен стать молиться хотя бы час или что-то. И эта молитва, которую я молюсь в протяжении моего установленного времени, я буду проповедовать, допустим, 7 часов вечера. Если я стою, как обычно, 2-3 часа, я иду в офис, и я прихожу проповедовать вечером. Я не пошел раньше, я проповедую вечером. Я должен быть где-то до 2 часа или 4 часа или 6 часов до проповеди молиться. Когда у меня работа ждет. Я это делаю тоже иногда, если у меня есть время. Но когда моя жизнь просто каждый день поставлена так, в русло, это как поезд, который уже стоит на рейс и уже двигается. У тебя будет непрерывное помазание. Когда у тебя есть, порядочная жизнь. Допустим, если ты очень молишься 2 часа в день, как минимум, да? Мы берем минимум, или как служители. Значит, ты говоришь, это 2 часа, я буду молиться с утра, допустим, с 8 до 10, или, до 10. И если это у тебя будет железо, хотя бы так, постоянно. Братья, если ты молишься, на самом деле, ты не шутишь, ты не спишь. Даже молиться час в день, постоянно, в течение 3 месяцев, попробуй. В течение 6 месяцев молись час, каждый день. Не просто брось одно там, такие.
a imeno стоят на месте и проговорить с Богом конкретно о конкретных вещах, поклоняться Ему здорово. Только в течение часа, каждый день, о Год, в течение 3 месяцев, именно регулярно. Не то, что сегодня получила, вчера не получила. Слушайте меня, что я имею в виду? Просто поставить порядок, что я буду молиться только по часу, каждый день. Вау. Через 3 месяца вы начнете говорить по-другому. Люди увидят другую интонацию у вас. Это называется помазание. Ты видишь на проповеди, это не надо, чтобы сначала поститься хорошо или помолиться. Конечно, нужно поститься всем. Но ты всегда будешь ходить с Богом, и ты всегда будешь течь в силе Бога. Только благодаря тому, что у тебя порядочная молитвенная жизнь. Если я вам скажу, сколько я молюсь, я это людям не говорю. Потому что ты начинаешь думать, что я больше не молюсь, а сегодня вот так. Не от количества только зависит. Вы слушаете меня? Не от количества молитвы только зависит. Но ты поставь это порядок. Даже если ты будешь молиться 15 минут, каждый день, молиться конкретно, качественная молитва, 15 минут, каждый день. Дэвид Смит Wigglesworth, он сказал, он никогда не молился больше 15 минут. Но 30 минут не проходит, чтобы он не молился. Может быть, не 15 минут, но может быть 1 минута, 2 минуты, но не проходит. То есть у него порядок такой был, железный. Но и просто поставьте порядок в своей личной молитвенной жизни. Это так мощно. У Иисуса это было. У тебя это не обадило. Если ты сможешь дисциплинировать себя в этом направлении, в своем доме, когда у тебя есть жена, у тебя есть дети, и ты сможешь среди этого всего дисциплинировать себя в этом направлении, это начало того, что ты будешь успешным служителем. Аминь. Это только порядок. Маленький порядок. Во втором направлении, где ты должен себя дисциплинировать как служитель, ты должен себя дисциплинировать в области приобретания знаний. Ты должен простираться вперед. Второе послание Тимофею 2:15. Вы читали это вчера? Второе послание Тимофею 2:15. Вы знаете, что там? Потому что мы все проповедуем об этом, но это должно быть на самом деле так в нашей жизни. Старайся представить себя Богу достойным, делателем, неукоризненным, верно преподающим слова истины. Братья, Бог говорит нам, стараться представить себе Богу достойным, делателем, неукоризненным и верно преподающим слова. Братья, мы не можем быть таковыми, делателем, неукоризненным и достойным, если мы не будем простираться к знанию. Приобретай знание как богатство, говорит Библия. Старайся, стремись, приобретай мудрость. Библия говорит, приобретай мудрость. А я уже вам сказал, что мудрость – это всего лишь правильно использованное или использованное знание. Ты должен приобретать знание. Я почти каждый день слушаю проповедь кого-то другого. Если я не нахожу новые проповеди, я беру проповеди своих пасторей. Я слушаю их проповедь. Я кормлю себя. Я питаю себя. Я должен приобрести что-то новое. Потому что есть у них есть откровения, которые не открыто. Я постоянно заказывал новые проповеди, новые книги. Не когда сидит и читает книги. Но перед сном каждый день я читаю какую-то книгу. Работа над собой. Именно в направлении того, чтобы себя развивать. Почему очень важно, чтобы работать над собой, чтобы расти как служитель? Потому что тот день, когда ты перестаешь расти, ты начинаешь умирать в духовном мире. Просто систематически это делает. Не просто как-то это порядок жизни служителя. Даже если у тебя не будет фантастической церкви или какое-то огромного служения, но ты сам, когда ты появишься в любом месте, будет разница, люди увидят разницу.
Но я такой человек, что тяжело тебя меня понять. Только члены на язык уже знают хорошо. Потому что вроде бы одно время я такой горящий, а другое время тихий такой. Одно время я выступаю и так далее, а другое время я слушаю. Но что определяет твоя жизнь? На чем стоит твоя жизнь? Это, конечно, первое, то, что мы сказали, твое отношение с Богом, личное хождение с Богом. И молитва, конечно, есть самый простой способ это делать. Во-вторых, приобретай знание. Только на том приобретенном знании Бог тебе даст мудрость. Аминь. То есть в этих двух направлениях мы, как служители, должны себе расти, организовать. В нашей церкви у меня жена, но у меня нет детей пока, но третье отношение, место, где тебе надо быть организовано, это в отношении с семьей. Как служитель, тебе надо быть организовано в отношении семьи. Однажды я был в другом городе, проповедовал. И было время вопросы и ответы. Они говорят, почему мы видели ваши фотографии, все, мы не видели вас с женой. Хотя у меня есть фотографии с женой постоянно, но она не видела в другом городе. И говорит, вы приехали сюда без жены. Почему? Что у вас такое? У вас, традиции африканские, как у вас? Дело в том, что наше служение с женой в церкви, мы понимаем то, что Бог делает с нами. Почему очень важно, чтобы ты поставил очень организованный порядок в твоей семье, в отношении как служитель. Но то, что я скажу, вы не обязательно должны согласиться с этим. Но в нашей семье я принял решение не позволять давление служения губить мою семью. Но давление идет на все служители. Как быть пастором без слез. Но только мало могут оставаться в этом давлении без слез. Аминь. Но даже когда служитель часто не плачет, их жены плачут. И я вам объясню, почему это так. Во-первых, ты как служитель, ты должен изучать и знать конкретно, какое призвание у твоей жены. Но, то, что я скажу сейчас, очень деликатные вещи я говорю вам. Но слушайте. Если ты служитель, и ты знаешь, что твоя жена или твоя супруга тоже призвана на пятикратное служение. Тогда у тебя нет проблем, ты можешь разделить все вместе с ней, и она может участвовать в служении, как она хочет. Она может вместе с собой проповедовать, выходить на сцену, знать все то, что в служении. Но если твоя жена может быть призвана даже, но еще не время, или вообще не призвана в пятикратное служение, и ты приходишь домой, проблемы в церкви, и ты открываешь рота, и рассказываешь все проблемы в церкви. Бунт. Ты знаешь, там забунтовался, там духовный совет сегодня, или пасторский совет сегодня со мной не спорили, и так далее, потому что ты переживаешь. Ты знаешь, эти проблемы, которые ты можешь вынести, потому что Бог дает тебе помазание пастора. Это ты пастор, ты имеешь пятикратное служение. Есть некоторые, потому что помазание это защита. И вместе с призванием, любым призванием идет помазание. Вы слушаете меня? Соответственно, помазание, чтобы ты мог выдержать в некоторые ситуации, с которыми ты встретишься. Но если твоя жена, просто такая женщина, простая мама, хорошо, и ты даешь ей, ты рассказываешь все проблемы, которые есть, ты начинаешь увидеть, что она деградируется, она попадает в депрессию, потому что она страдает, и больше тебя начинает переживать за служение. В это время, когда ты вообще даже вроде бы ничего не случилось. Потому что помазание, которое на твоей жизни защищает тебя, потому что ты, как пастор, ты имеешь эту защиту. А у нее, только если ты дашь ей эту защиту, а если ты будешь рассказать ей эти проблемы, ты ей не даешь защиту, ты губишь ее. Вы слышите меня?
Потому что нет мудрости в этом направлении. Это одна из причин, почему жены пастора, я вам скажу, во многом больше страдают в служении. Из-за служения, за церковь, чем даже сами пасторы. Почему иногда очень часто конфликт идут? Ты должен защищать свою семью. Я читал историю, биографию Орара Робинса. Я плакал, я даже свою жену не даю читать эту книгу пока, чтобы она не боялась. Но после этой проповеди я дам ей читать. Почему? Потому что Орара Робинс помазанник большой. Но цена, которую он заплатил, он говорит сейчас, у меня только Роберт, только Ричард и все. Потому что то, что он научился в 70 лет, ему надо это было учить, когда ему было 30 лет. Он сам говорит, даже в своей книге, он потерял все детей, кроме Ричарда. Семью, еле-еле жена, потому что он служили. Нагрузка служения свалилась, он не чувствовал, на семью так сильно, что он не мог. И не только он, дети Джелек, его сами большие враги. А он ведущий помазанник в истории. О, Господь, не приобретай мир и потерять твою семью. Откуда это начинается? Найди порядок с собой. Том, чтобы свою семью поставить в защите. Каким образом? Не раскрывай ей для всех атак. То есть, вы знаете, что атаки властей и начальства идут на нас постоянно. Не раскрой ее для этих атак. Не выпусти ее из-под твоей крылья и твоих детей тоже самое. Что я имею в виду? Если я прихожу домой, я говорю, допустим, было такое случай. Допустим, я прихожу домой, мне только что принесли в церкви письмо, что они хотят расправиться со мной, мафия. Хотят убить меня, допустим. До того, как je не сказать об этом, я изначально убеждаю, что я уже с Богом решил этот вопрос. Слушайте меня. Я прихожу домой, я сначала переговорю с Богом. Я знаю, что Бог уже дал, мне добро, уже дал покой мне. Когда я увидел, что угроза уже уничтожена в духовном мире, не физически. То есть я уже сломал ногу врага в духовном мире, тогда я говорю жену, посмотри это письмо. Но если я только что получил письмо, я сам еще не знал, куда деться. И я уже жену сваливаю в это, она как упадет в обморок. Она, конечно, не упадет. Я просто словно так говорю. Вы слушаете меня? Аминь. Ты должен знать место, и что у нас в церкви. Допустим, я развиваю эту мысль. У нас африканцы, мы активные очень. Женщины, мужчины, мы горячие такие. И у нас нету пятидесятнического советского президентского воспитания. Так что то, что я скажу, не думайте, что это что-то, из-за религиозные предрассудки. Нет. Now, моя жена в церкви знает свое место. Now, извиняюсь, что я говорю это, может быть, не так у вас, но я просто говорю, как оно есть у нас, хорошо? Я знаю, что моя жена призвана в пятикратное служение, но она не пастор. Now, есть муж и жена иногда, которые призваны быть пастором вместе. Now, я знаком с Западом, я общаюсь с Западом постоянно. Я знаю, что есть такое впечатление, особенно американцев, что если ты есть пастор, твоя жена тоже должна быть пастор. То есть вы оба автоматически пасторы. Это неправда. Бог призывает человека. Вы слушаете меня? Да, вы стали одну плоть, но не один дух. Вы слушаете меня? Бог находит человека. Кто из вас знает, что когда Бог нашел Авраама, он не сказал, я нашел Авраама и Сару. Бог всегда имеет дело с человеком. Да, есть иногда Бог дает пасторское призвание и мужу, и жене. Нужно изучать и знать четко, есть ли это так или нет. Now, в нашей церкви, как оно есть? В нашей церкви в настоящее время я пастор церкви. И пока мы в церкви, я пастор. Что я имею в виду? Моя жена не
Ник доник мои пасторы, или мои лидеры говорят, что давай им приказ, как она хочет. Нет, это я, пастор. Аминь. Она имеет служение в церкви, и она делает свое служение хорошо. Вы слушаете меня? Она имеет свое служение, и она это делает очень хорошо. Она имеет женское служение, и она лидер там, и ей, она такой же авторитет там, как я здесь. Аминь. И она поет в хоре и прославлении. С тех пор, как вы приехали, моя жена еще не пела. Но в некоторых пастырях или жены пастора имеют такое впечатление, что если я жена пастора, если я пою прославление, я должен быть лидер. Или обязательно я должен держать микрофон. Африканцы умеют петь. И моя жена неплохо поет. Но она не дерется за микрофон, потому что она жена пастора, авторитет. Она имеет служение прославления, но она не встает над головой лидера прославления. Она жена пастора, да, они уважают ее за это, они любят ее за это. Но как только что она перешагнет место, которое уделено ей Богом, вы начинаете иметь проблемы в церкви. Она есть мама церкви, она есть первая леди церкви. И никто об этом не спорит в нашей церкви. Никто просто не думает спорить. И она выглядит как первая леди. У нее лучшая шуба, и не только шуба. И не только шуба, у нее кожаная шуба. Все самое первое, классно, И все, и никто не завидует, никто. И люди не завидуют, что, с нашими деньгами покупают, потому что она знает свое место. И когда ей надо было выйти на сцену, чтобы петь или чтобы вести, это потому что лидер хора или прославления сказал ей это делать. Значит, там она должна тоже быть под властью. Но время придет, может быть, когда она тоже станет служителем, потому что она призвана на прекрасное служение. Но дайте вещи складываться само по себе. Дайте Богу творить, не вы творите. Вы слушаете меня? И если ты имеешь жена, которая говорит, что потому что я жена пастора, я здесь хозяйка. И хозяйка дома, но не в церкви Божьей. Ты первая леди в церкви, но не хозяйка. Дай Духу Святому место, уступай, дорогая. Но, чего я это говорю вам, пасторам? Потому что ты пастор. Я говорю о администрации в церкви. И тут я зациклился как бы на жену. Нет, но я знаю, что я говорю. Многие церкви остановились и не могут расти. Молись как хочешь. Пусти от месяцами. Потому что нету порядка в семье пастора. На семьи и в различении конкретно в церкви. И какая разница между семьей и церковью? Да, мы знаем, что на первом месте находится Бог, на второе семья, на третье служение. Так? Это, вы взяли это шотким, да. Пускай это была шотка, так. Разделено. Потому что когда пришли к Иисусу, сказали, что твоя мама и братья просят тебя. В это время Иисус проповедовал, представляешь? И говорят, что, дорогой, мама, родители пришли, родные. Он говорит, успокойтесь, пускай подождут. Разграничение. Разница между служением и церкви. Но если вы поедете в церкви такого известного пастора, как Джона Остина, вы увидите, что там его взят лидер прославления, его жена тоже ко-пастор почти. Она только говорит это самое, и его дочка администратор, и все их семья занимают все руководящие места в церкви. И ты скажешь, потому что у них так, поэтому я тоже должна быть так. Я вам скажу, у них так, потому что эти все люди призваны, дорогие. И потому что Бог показал им так делать. Не потому что это система, потому что мои родные люди любят меня больше, или вернее больше. Это церковь Божья строй не по крови, или по родословии. Ты сказал, что я тоже знал Кеннета Хейгена, у него сын, его помощник, а потом внук. Потому что даже я читал их историю. До того, как этот внук родился, Бог уже сказал им,
что он будет там, то будет там. Ну, не просто потому, что это сын или дочка, или жена. Зато потому, что Бог Кеннета Эгну сказал, что твой сын будет пастором, но твоя жена будет дома. Она ничего, жена Кеннета Эгна, вы никогда не видели, потому что Бог ее не ставит, она знает свое служение. Многие из вас вы начали смотреть телевизор, Кеннет Копланд и Глория Копланд проповедуют, вы говорите, моя жена тоже должна со мной проповедовать обязательно. Ora Робос не проповедовал своей женой, Кеннет Эгн не проповедовал своей женой, а некоторые из вас в другую крайность попали. Потому что вы не изучали этот вопрос. Вы организации порядочность, вы не поставили в этом вопросе. Вы сказали, не, моя жена никогда, ни в коем случае, жена есть жена, дома сиди. Это тоже крайность, ерунда, если она призвана. И помазание Божье на нее, ты ответишь перед Богом, если ты ее посадишь. Потому что у нее есть ее призвание. Бог призывает человека, хотя ты ее муж, но ты не муж над ее духом. Ты муж просто дома, над ней голова. Но не над Богом, который ее поставил служителем тоже. Вы слышали историю Ладона Осборна? Эта женщина сказала, я буду служить Богу. Ты мой муж, ты неверующий. Бей меня, если ты хочешь. И Бог наградил ее потом. Но вы должны изучать этот вопрос и быть уверены, что у вас есть порядок. И я вам скажу, на сегодняшний день, мы больше 2 лет живем с женой, около 3 лет, это маленький срок. Но потому что порядок и принципы есть. Я знаю, что я говорю. И у нас еще нету своего первого ссора. Или разногласия. Благодаря разумному управлению в семье, и между семьей и церковью. Она не приходит ко мне, член церкви обидел меня, или член церкви обидел меня, обижали меня и так далее. Все на своем месте, не до обиды. Это первое, я говорю, что я буду говорить о 3 вещах, это первая стадия. То есть, ты должен поставить твою личную жизнь в порядок. Второе, что ты должен организовать и уметь управлять людьми. Почему это важно, братья? Потому что, всякое видение быть пастором или призвание, оно осуществляется только с людьми, единомышленниками. Аминь. Есть 3 вещи, которые необходимы, чтобы иметь успешное служение. Это надо иметь призвание или видение с неба, откровение, без которого люди блуждаются. Потом надо иметь соработники. Затем нужно иметь стратегию или иметь методы, как достигать это самое. Но второе, после видения, ты есть личность, кого Бог всегда использует человека, после ты должен иметь людей, которые понимают твое видение и могут делать это самое, то, что ты делаешь. Евангелие от Матфея, быстренько, 9 глава. То есть организовать людей. Здесь очень важная истина. Евангелие от Матфея, 9 глава. Мы все знаем, что здесь. 9 глава, 36 стиха. Видя толпы народа, он жалуется над ними, что они были изнурены и рассеяны, как овцы, не имеющие пастыря. Тогда говорит ученикам своим, жатвы много, а делателей мало. Итак, молите Господина жатвы, чтобы выслал делателей на жатву свою. Аминь. Это слово делателей мне нравится как больше на английском. Но делателей на английском это слово laborers. Laborers. Labor это труд. Laborers это следователь, трудящийся. Люди, которые трудятся, или труженики, или что-то подобное. И на английском это есть слово труженики, может быть. И что это значит? Или, мне нравится более современное психологическое слово, которое психологи мы изучали в университете. Это, меланхолики, работоголик, или как роканголик, или как по-русски будет? Трудоголик, да, трудоголик. Мне нравится больше труда. Это, если по-гречески посмотреть, там именно имеется в виду слово трудоголика. Мне нравится больше это. Что это значит, братья?
Слушайте меня. Библия говорит, жатвы много. Жатвы много, а делатели люди, которые умеют делать, которые будут уметь трудиться мало. И молитесь, чтобы Бог послал делатели. Братья, чтобы любое Божье работа шла вперед и была успешная, Богу нужны не работники. Богу нужны не служители просто, не просто люди, которые будут не работающие, не как русский язык, не нахожусь подходящее слово, не просто служащие, или Богу нужны именно трудоголики, можно так сказать. Именно делатели, люди, которые умеют делать. Люди, которые умеют копать. Да, можно говорить профессионалы. Богу нужны. Слушайте меня. Now, братья и сестры, я еще не знаю ни одного мужа Божьего, по всему миру, кого я видел, который делает что-то конкретное для Бога, что-то качественное для Бога, который не есть трудоголик. Я только что Алексей говорил сегодня. Мы закончили кушать вчера только 12 часов ночью. А потом ехали по домам. Я ему звонил сегодня уже 7 часов или полседьмого. Мы переговорили чуть-чуть. Я говорю, мы встретимся здесь 10 часов. Он должен проповедовать. И успеть молиться. Он не где-то, чтобы молиться, чтобы перекачаться, чтобы потом проповедовать в час. И вы увидите помазание, что еще будет. Откуда? Как это так? Алло? Я еще не видел, может быть, вы мне покажете. Но нету человека, кого Бог по-настоящему использует сегодня, чтобы он не был трудоголиком. Они работают просто как машины. Это только люди вокруг них говорят им, что отдохни чуть-чуть. Они отдыхают. Они сами это проповедуют. Но умеют работать. Они толкают себе работать. Да, мы знаем, что мы не вредим наши тела, мы имеем огни, мы имеем разум. Потому что если наше тело уйдет, устанет слишком много, то наш дух уйдет уже. Мы это понимаем. Но, помазанники не лентями. Аминь. Если ты хочешь иметь какое-то служение, ты не будешь спать до 12 часов дня дома. О, Гад, когда весь мир ходит, неверующий вокруг тебя, помазанники всегда находишь туда делать. И, братья, тебе надо окружать себе такими людьми. Вы не понимаете меня? Окружай себе делателями. Но мы говорим о том, об управлении, администрации, церкви. Что я имею в виду? Это я имею в виду, что если ты пастор, прежде всего, не только молись. Многие из нас мы молимся за хороших людей помощников, так? Молодец, да, хорошее слово. Хорошие помощники. Но слушайте меня здесь. У вас никогда, Бог не ответит на эту молитву, никогда. Иногда, да, так происходит. Что Бог приводит людей готовые, пасторы, служители к нам. Но Бог никогда тебя не пошлет делателей. Не пошлет лидеров или помощников. Лидеры создаются. Они не приходят. Вы слышите меня? Лидеров создают. Пока ты не создашь их, пока ты не воспитываешь, ты сам не будешь их воспитывать, быть лидером. Они не станут. Алло? Бог имел толпа всегда следует за любым проповедником. Но в толпе твои лидеры, твои помощники есть в толпе. Если у тебя 50 человек в церкви, ты молишься, Господь, дай мне лидеров, дай мне помощников. О, Гад. Если ты только видишь, что Бог делает, на самом деле твои лидеры, такие как у пастора Алексея, такие как у Кваденова, они есть у тебя в зале. Дай мне ключевого администратора. О, Гад, ты не видишь, как Бог видит. Он есть там сидит, ты просто его не находишь. Почему? Они не проявляют инициативы. Ты должен вложить в них, чтобы требовать.
Este tini bude, ani yes palpe. Te doji nakadit ik. Te doji soldat administrator arosheva. Te doji soldat arosheva pomoshnikov. Este tini soldat bok te bani danst. Te doji vlojit etavne. Now, atkujte izvestne mesta pisane. No Bog nam s vami pokaže što drugoje. V tom mesta pisane. Ishod 18. Ishod 18. 15 стиха. 15 стиха. И сказал Моисей тестю своему, народ приходит ко мне просить суда у Бога, когда случается у них какое дело. Они приходят ко мне, и я сужу между тем и другим, и объявляю уставы Божьи и законы его. Но тесть Моисеев сказал ему, нехорошо это ты делаешь, ты измучишь из себя и народ сей, который с тобою, ибо слишком тяжело для тебя это дело, ты один не можешь исправлять его. Итак, послушай слов моих, я дам тебе совет, и будет с тобой Бог. Будь ты для народа посредником между Богом и представляй Богу дела его. Научай их уставам и законам Божьим, указывай им путь его, по которому они должны идти, и дела, которые они должны делать. Но слушайте. Моисей консультирует людей, он делает свою работу. И тест его, видит то, что он делает, все равно просит риторический вопрос. Что ты делаешь? Он говорит ему, я консультирую людей, я хороший пастор, может быть. Мы, конечно, понимаем, что тут речь идет о делегированной власти. Но я не просто говорю о делегированной власти сейчас, вы это знаете, да без меня. Но послушайте, пожалуйста, ответ, тест Моисея. Он сказал, нехорошо это ты делаешь. Now, что он нехорошо делает? Не просто то, что он делегирует власть. Слушайте меня. Нехорошо это ты делаешь. Now, что это, что он нехорошо делает? Алло? Это то, что он нехорошо делал, или делает, это то, что он не подготовил конкретных лидеров для конкретных. Не просто он не делегировал власть. Кому ты делегируешь власть, если он не готов принять его? Ее. Он не хорошо делал то, что он не поднимал. Он не создал лидеров. Только есть. Пока ты сам не найдешь и создашь в них того, кого ты хочешь видеть. Они не станут такими от молись до послезавтра. Он говорит, что народ приходит ко мне. В твоей церкви тоже народ. Любой церкви народ прежде всего. Вы слушаете меня? Но в народе есть помощники пастора. В народе есть хорошие администраторы. В народе есть водители. В народе есть то, есть другие. Ты должен просто создать их. Каким образом, если, допустим, нам надо, мы уже, может, вы это не знаете, у нас 3 церкви в Киеве сейчас. У нас одна церковь на Троещине, около 300 человек, другая церковь на Харьковском массиве, около 200 человек. И, к концу этого года у нас должна быть как минимум 5, у нас еще 3-я церковь, Цыганская церковь, как минимум и центральная церковь, как 4-я. Как минимум у нас должна быть 5 церквей в Киеве. Не то, что они собираются в среди недели, воскресенье все вместе, нет. У них свой пастор, воскресенье свое служение, у меня свое служение здесь. Вы слышите меня? И я начал молиться, Господь, это Бог мне это сказал дело. И я начал молиться, Господь, куда мне брать пасторей? Ну нету. Только у меня здесь одни или несколько помощников. Но нету пасторей, которые я могу. Вы знаете, что Бог мне сказал? Он показал мне это место Писания и сказал мне, я делал собрание для лидеров, спросите у наших людей, хорошее учение для лидеров. Постоянно я собираю их. Вроде бы я все правильно делаю. А Бог мне говорит, видишь, ты собираешь всех лидеров, ты говоришь, ты учишь их, но ты не видишь, ты не создаешь. Я собираю лидеров, я молюсь с ними, я проповедую им, но когда Бог открыл мне это место Писания, ты не хорошо делаешь, он говорит,
te bianuși de pastore. Skoga pastore, piat pastore, do konsa goda, ongwar, te is naroda, vov, is pastor de sozdai, ich. Naushi ich ustav, как написано, naushi ich. На ходить способности в этом люди богобоязненные. Что он говорит ему делать? Найди способные, люди, которые имеют потенциалы. Возьми их и сам сделай их такими. Но научи их быть ответственными. Научи их, ты уже видишь призвание в их жизни. Позови их. Сделай их пастором. Подбирай людей и научи их. Я понял. Я созвал их. Я начал их учить, как получить откровение от Бога. Как получить проповеди, и как вести себя на сцене, как говорить, как, я начал вложить то, что у меня есть в них. И, братья, люди, которые ходят туда, им все равно теперь, кто там проповедует, я или эти ребята. Аминь. Не где-то в другом, в одном же городе. Это большая тонкость, очень тяжело найти это, но я молюсь, чтобы вы поняли, что я имею в виду. Я имею в виду, что у вас есть администратор уже в вашей церкви. Не молитесь, что Бог его привел откуда-то. Уже есть. Как это есть? Найди его, создай его, подними его. Он есть. Помощники пасторы тебя нужны, они есть в народе. В народе все есть. То, что необходимо, чтобы построить твою церковь. Поэтому Бог привел их туда. Каждый из них должен быть кто-то. Поэтому в нашей церкви структура церковь такая, чтобы сильно организовать людьми. Вы слушаете меня? Чтобы сильно людей организовать. И поэтому наша церковь, ты не можешь быть членом, если ты не имеешь служения. Ты должен что-то делать. Ты не пришел сюда случайно. Ты можешь быть прихожаном, но не членом. Ты должен иметь служение. У нас больше 30 служений в нашей церкви. Ты говоришь, что откуда вы нашли? Я постоянно думаю о новом. Потому что мне надо занять людей, мне надо их. Они должны быть вовлечены в чем-то. И я поощряю им, чтобы они говорили мне новые, создай новые служения, создавайте эти новые служения, вести его. Ты не пришел сюда, чтобы сгреть сидение. Без тебя нам тепло в холодном зале. Аминь. К чему я веду? Научитесь хорошо управлять вашими людьми. Это как воздух необходим. Даже Иисус имел структуру организовать людей. То есть успех вашего служения зависит от того, как вы умеете ваши служители организовать. Но организуйте ваши служители таким образом, чтобы они принесли пользу. Даже служение. В нашей церкви сейчас мы платим около 50 людям зарплаты. Из этих 50 мы платим из церковной казы только 15. Да. Нет, или 25. Может быть, из 50 где-то 30 от церковной казы. А остальные, они платят сами себе. Служители церкви. Как? Как? Это подробно, уже надо по-другому это выяснить. Не просто бери людей. Я был в одном городе. Я прошу прощения, конечно, у пастора из Хмельницкого. Я просил, сколько у вас людей работает? Он говорит, у меня помощник пастора и помощник это самое. Я говорю, что они, это было где-то 11 часов. Где они сейчас? Я не знаю, где они. Пастор, ты платишь людям зарплату, ты не знаешь, где они в 11 часов? Я говорю, вы просто выбрасываете Божьи деньги. Если мы платим 50 человек в церкви, я знаю, где они. Любое время сутки. Это я уже перехожу на организацию финансов. Но вы поймите, организуйте людей, чтобы они не просто знали, что они работают в церкви. Работают в церкви. Что? Какая работа? Что ты делаешь в церкви? Ну, я то делаю, я то делаю. Ерунда. Он должен знать, что 8 часов мне надо быть в офисе, или 7, или 9 часов на общей молитве лидеров. После 8 мне надо это делать. Расписанный день должен быть. Он конкретно знает, что он делает. Вы знаете, в нашей церкви мы ввели что-то. Из этих 30 служений, которые у нас есть, каждое служение имеет свой сейчас положение, устав. Если ты работаешь, ты должен иметь положение, что требуется от администратора. Кто он такой? Если это группа порядка,
какие устав группы порядка. Кто может там быть? Кто такой лидер группы порядка? Кто такой член группы порядка? Вы слушаете меня? Все есть положение. У нас есть положение, чтобы быть членом церкви. И в каждом служении таким образом мы вырабатывали сейчас. Только что Бог мне это побудил, только еще даже не закончили, потому что я еще пересчитываю сейчас эти положения. Но еще только что начинаем, в конце декабря, только что начинаем вводить в нашу церковь. Но это поможет нам очень сильно. Каждый человек, ты не должен платить лишний копеек, тем более лишние гривны кому-то, потому что он служитель помазан и молится до 10 утра дома. Привет! Вы слушаете меня? Я пастор, я не хочу обижать. Тогда тебе надо умереть, дорогой. Если ты еще не умер, чтобы обижать людей, не обижать людей, ты еще даже еще не нашел. А если он обижается, и у тебя в служении в штате, он не должен быть там. Обижается, что пастор его исправил. Что тогда? Ты не туда попал. Я не боюсь говорить любому человеку, не просто у себя в церкви. Я не боюсь говорить любому человеку то, что я знаю, что я должен сказать. Обижаться, не обижаться, это его проблема. Если он духовный человек еще обижается, он младенец. Я не помню последний раз, когда я обиделся. Вы слышите меня? Да, каждый день, потому что работа, в ходе работы, я должен делать вид, как будто я строгий. Допустим, я сказал, не мешайте мне работать. Не то, что я обижаюсь. Я просто, но гнев, я обиды. Последние 3 года у меня не было такого. Даже если что-то меня раздражает, потому что Библия говорит, что гнев это не плод Духа Святого. Это что? Дела плоти, ты что? Ты служитель, что у тебя общего с делом плоти? Поэтому я не дружу с ним. Короче, я просто имею в виду, что организирую своих людей. Люди, которые делают пожертвования, организируют их, чтобы не украли оттуда. Поэтому мы провели такой, пока ты сюда сунул, я сам не тебя вообще поймем. Да, такие бывают в церкви. Аминь. Организируй своих людей, как они работают с новобращенными. У нас группа, которая работает с новобращенными, у них теперь есть устав. Каким образом? Положение. Домашние группы все уже имеют свои домашние положения сейчас. Это не просто существовать как-то. Мы так делали до сих пор. Но сейчас мы начинаем серьезно. Структура, администрация, порядок в церкви. О, Господь. Если ты можешь это поставить в порядке, просто ты будешь жить как будто служение это наслаждение. Вы слышите меня? В последнее время я вообще не правляю церковь, не правлю церковь. Кто правит церковь у нас? Духовная атмосфера. Я могу вообще не быть в городе. Я служил себе сейчас ответственность. Потому что апостол в прошлом году, в конце прошлого года, Бог тоже проговорил, создай, как деяние апостолов, духовный и административный совет. Тогда, конечно, так не написано в деяние апостолов. Но деяние апостолов, 6 глава, Библия говорит, что ученики, апостоли, это 12 апостолов, они как бы духовный наставник, как бы духовный лицо церкви. Так? А потом сказали, что давай создадим административный, который будет печься о хлебе. Это именно две структуры управляли церковью. Аминь. А пастор Яков, затем стал пастором Петр, наверное, был сначала, потом Яков, и он был там как лицо, как фигура, аминь, который соединяет эти двух. Это самое, пастор, он есть верующий звено. Это то, что мы делаем сейчас. Поэтому очень часто люди подходят ко мне, как насчет там, я не знаю, вы не куда. Не то, что я не знаю детали, но я знаю, что что-то там идет. Аминь. И я не гружу себя, я не организовал эту конференцию, я не имею ничего общего. Просто подписываю некоторые бумаги. Я сплю, я не бегу, я не звоню куда-то туда-сюда. Нет, ничего подобного. Я спокоен, когда аппаратура не работает. Я просто спрашиваю там, как людей, которые приходят, чтобы они нашли меня. Просто все равно не выдержаны. Аминь. Не получается, я знаю. Но получится, потому что я учу. Пока.
потом получится. Аминь. Потому что я сам знал, что это я знал, к чему я стремлюсь. Поэтому я не расстраиваюсь, потому что я имею сейчас. Когда они уже взрослеют, а мне уже не придется расстраиваться через несколько времени. Потому что пока я занимался их организацией. Я занимаюсь их организацией. Аминь. И я заканчиваю. Третий – это организация деньги. Вы должны уметь организировать ваши деньги, ваши финансы. Первое послание Коринфянам 16, 1-2. Вы видите, что даже Павел учит организацию финансов. Он говорит, что не просто делайте сборы в любое время или как-то стихийно, каким-то образом. Но первой недели, как? Первый день недели соберите, чтобы потом вам не делать это, когда я приду. Чтобы не суетить, чтобы не это самое. А делайте это порядок. Братья, вам надо иметь порядок в ваших финансах. Что я сказал? Порядок в своих финансах. Я читал интервью от банки, Рехада банки, или я по телевизору смотрю, я уже не помню. Спрашивали у его администратора, какой успех служения банки? Кто знает банки, Рехада банки? Огромный евангелизм, мощный. И ответ его поразил меня. Ответ, какой он дал. Он говорит, успех служения Рехада банки, это в двух вещах заключается. Во-первых, конечно, помазание и призвание на пастора, на евангелиста банки. Но во-вторых, разумная и порядочная финансовая политика, говорит. Бухгалтерская политика, сказал. Бухгалтерская политика. Вы слушаете меня? Бухгалтерская политика. Алло? Именно это то, что он поставил второе. Аллилуйя. Это то, что он поставил второе. Финансы. Разумное управление, организация, порядочные финансы. Каждый копеек должен знать, куда идет. Ты должен знать сборы, пожертвования и так далее. Не просто деньги приходят и уходят. Это должно быть порядочно поставлено все. Аминь. Вы должны знать, допустим, мне лично Бог сказал, не трогай деньги. Не имей ничего с деньгами. Поэтому я не трогаю деньги. Я вообще не прикасаюсь. Только к своей зарплате. Я получаю зарплату и отдаю жене сразу. Это она уже мне дает пожертвование и все. Да. Но, короче, это тоже Бог мне сказал, с тем более церкви. Вот. Поэтому церкви, но поставь людей там, которые грамотны там. Бухгалтера, кассира. И поставь их, научи их постоянно повышение по квалификации, устраивать для них. В нашей офисе сейчас, после конференции, будет повышение квалификации бухгалтера и кассира. Потому что если у нас не будет там дисциплины, и деньги все, пожертвования и доходы должны быть под статью. Ты должен знать по процент, может это предложение, по процентно, сколько идут на пожертвования, на милосердие каждый месяц, сколько идут на другие церкви, сколько идут на строительство церкви, сколько идет на аренда, хотя бы по процентно, сколько процент идет. Ты должен все конкретно разбить таким образом. Вы слушаете меня? Сколько идет на зарплаты? Я не хочу сейчас в детали бросать, хорошо? Но это просто общее такое понятие. Поставить порядок в своей финансы. И я бы отсоветовал пасторам. Не будьте кассиром, а и пастор одновременно. Hello? Не надо, чтобы подозрение у ваших членов не вызвать. Поставьте компетентных людей, которые этим будут заниматься. Аминь. Разумная финансовая политика. Это то, что разрушило служение Бранхама. Ну, не это, конечно, самое главное. У него была более серьезная проблема, но заблуждение, доктрина. Но это началось откуда? Финансы. Да, Бранхам. Уильям Бранхам. Вы знаете, что такое Уильяма Бранхама? Хорошо. Знаете, его проблема была в том, что он неграмотный человек, он необразованный, и он сказал, с деньгами я вообще, с администрацией вообще не хотел иметь ничего делать. Структура, он только хотел проповедовать, и все. И ходил, помазать. Даже раньше он не проповедовал. Он сидел
no, Gordon Lindsay propagandoval, a potom on vychadí, što by dela všude za znamení. A to potom on už načal propagandoval. I no, administracija, on govori, što je ta ni nužna, ja to kad duhovni. Хорошо? Ты духовный. Вы поняли. Потом оказалось, что в личном счету его администратора, он даже это не знает, 60 тысяч, по-моему, или каждый год, и тот получает 60 тысяч долларов в те времена, а Бранам только получает зарплату, ну, даю ему не обадами, а налоги не платили. И налоговая милиция, его арестовали из-за этого. Потому что он даже не в курсе, где деньги. Он думает, что постоянно нету денег. Они пишут письмо телезрителям, помогайте нам, нету денег. А все деньги есть, но они идут помощника. Потому что он не возглавляет это. Я не занимался финансами в нашей церкви, но я знал, что там идет. Только раз в месяц я встречаюсь с бухгалтером и с кассиром, и с другими кассирами, раз в месяц я встречаюсь с ними. Но это достаточно, чтобы знать все, как деньги идут. Аминь. Если ты церковь, которая платит до 6 тысяч долларов только за аренду, вы знаете, что мы имеем дело с большими деньгами. И я не трогаю, я даже не интересую каждый день, но как конце до копейки. И если я не могу это делать, у меня есть в своем совете человек бизнесмен, который знает это все, и который я доверяю, который проверяет бухгалтеров и так далее, который направляет их и так далее, дает им советы. Аминь. Я бы хотел остановиться на это. Жалко, что я не могу вам